Проезжая на красивой машине и проживая в теплом доме, легче всего говорить о том, что где-то там у кого-то карманные армии. И такие высказывания я лично считаю плевком не только в сторону всех бойцов специального назначения, а и плюс еще погибшим ребятам, которые уже не вернулись с боевых заданий, и родителям, и матерям, и родным. Я считаю неприятно слышать такие слова со стороны ну, достаточно высокопоставленных политиков. Я надеюсь, что господин Саакашвили, который так громко выразился в сторону бойцов спецназначения и добровольческих батальонов, я считаю, что, может быть, это сказано как-то было импульсивно. Может быть, обдумав все вышесказанное, то, что он сказал, может, я надеюсь, по крайней мере, что он принесет публичные извинения и впредь не будет допускать таких фраз. Это может только говорить человек, который понятия не имеет, о чем он говорит. И все это грязная политика, которая в данный момент, да, на данном этапе кому-то выгодна. На самом деле все бойцы находятся, говорится, это дело. Есть факты, это как в любом коллективе, есть, говорится, один-два человека, которые, как бы, может быть, по своим духовным, моральным и физическим говорится, данным не могут, исполняют, но они тоже находятся тут, тоже это исполняют, прикрывают чей-то тыл, занимаются любой работой. Ну, де-факто мы имеем то, что мы имеем. Сам батальон «Миротворец» прошел свой боевой путь с июля 2004 года в Славянске, в Дзержинске под Горловкой, оккупированной Иловайск, потом снова вернулся в Дзержинский, вот сейчас в Северодонецке находится, несет службу. За это время он вырос в полк путем влияния других батальонов, не менее тоже значимых, это Киевщина, Гарпун и других подразделений. Каждый боец нашего полка пришел сюда, взял в руки оружие для того, чтобы защищать свою родину. Большинство из нас это гражданские люди, которые были компьютерщиками, там, с лесарями, водителями. Они оставили это всю свою работу, свои семьи, налаженный домашний быт. И вот пришли вот такие суровые будни, чтобы защищать свою родину. Всем политикам надо очень аккуратно и выборочно относиться к своим высказываниям, потому что люди, которые поставили на кон все своей жизни, своей семьи и так дальше. Я не говорю сейчас, вспоминая не про себя, а за тех, кто уже погиб у нас в Иловайском котле э и многих э раненых, которые уже могут не возместить свое здоровье, и некоторым это безвозвратно. Я говорю про них. Именно про них нельзя. Если я могу там стерпеть как-то, то, то да все и перемять, мало ли, э что могут высказываться политики, они всего не видят, они редко спускаются на землю. Но вот при этих словах я больше всего вот вспоминаю тех, кто у нас уже лежит в земле, и тех, кто сейчас находится еще на больничных койках. Нельзя бросаться такими фразами, и нельзя обзывать, потому что у них в душе, прежде всего, когда они брали в руки оружие, был патриотизм и был, была защита нашей страны, нашей Родины.